Если вы купили такая монета, такая кукла, их можно коллекционировать. Нужно электорально найти жить, не знаю, мне нужна маленькая петрилка на красоту. Я не знаю, где здесь собрала. Куда мне носила, я не знаю. Мне там была вот такая. Вот такая. Вот такая. Ну, вот там где-то всем пока. Для 12 видео, кто подписывается на канал. Вот такое видео будет. Пока.